И в преддверии Нового года в Москве, несмотря на снег и мороз, включили фонтаны. Это стало последним штрихом в праздничном оформлении города. Разноцветные каскады украсили площадь перед Большим театром и еще несколько в центре города. Как утверждают в столичной мэрии, зимним фонтанам грозит только одно – отсутствие электричества. Светодинамика, создающая эффект бегущей струи, была опробована полтора года назад и очень понравилась москвичам, особенно во время многочасового стояния в пробках.